Так, я вот решил еще записать здесь на таком огоньке, на таком костерке. Здесь закат уже в самом деле прошел. Закат был классный, солнца не было, но зато небо так осветилось такими розоватыми облаками. В некоторых местах прям было очень красиво. Там такой нежный розовый цвет. Но мы в это время как раз с товарищем здесь обсуждали различные политические вопросы вокруг России. То есть я поэтому хотел немножко зафиксировать то, что мы, про чем мы говорили. Ну, я общий вывод сделал в том, что снова видна вот эта тенденция. Я про нее в самом деле и раньше читал, ну и давно уже, что современные люди, они часто, ну, скажем так, более-менее интеллектуальные, как минимум, они часто смотрят что-то в гугле и считают себя специалистами в каком-то этом вопросе, прочитав там пару статей. А часто оказывается все совсем не так, потому что если там какое-то сложное достаточно какая-то событие, структура, тенденция, то надо смотреть всегда в развитии ее, в динамике, то есть в течение там нескольких лет и даже лучше еще десятков лет. За этим следить, читать кучу информации, прочитывать кучу информации. Потому что вот, например, у него было такое мнение странное, что Россия там бросила Армению. Я удивился, потому что давно уже было объяснено, почему ДКБ не сработало, когда Азербайджан вот начал там военные действия в отношении Нагорного Карабаха. Было дано объяснение, что Армения до этого уже признала Нагорный Карабах частью Азербайджана. Поэтому АДКБ вот по всем формальным правилам не имела права туда вмешиваться. Вот и все. Но почему-то, каким-то образом Пашинян и вся, ну, вот эта вот либеральная, понятно, партия какая-то, ну, группа. Понятно, что обвинили почему-то в Россию. Это выглядело очень странно, честно говоря. И вот, да, нашли виноватого. Поэтому, ну, и там, например, насчет Турции. У него было мнение, что Турция нам не друг. Так я ему пытался объяснить, что Турция нам не враг. Там долго на примерах, на самом-то деле. Но он почему-то считал, что Турция нам враг, потому что она в НАТО. И из того, что она в НАТО, не значит, что она нам враг, вообще говоря. Потому что если бы она действительно к нам относилась вражески, то совсем другой был бы сейчас, совсем другая была бы обстановка у России на юге. И Черное море совсем по-другому сейчас, там совсем другая ситуация была бы. Поэтому там и Турция, да, имеет ништяки, там много чего от России. И Россия тоже, то есть там у нас много чего, интересы очень могут различаться, например, в той же Сирии, но при этом у нас хорошее взаимопонимание с Турцией, и она нам врагом точно не является, а скорее даже другом и так далее. Так что я вот этот момент тоже зафиксировал, хочу зафиксировать, скажем так, поэтому, вот отличный вид. Так что, ну, там еще что-то такое. Про ту же самую Украину, там такое странное было заявление о том, что, ну, вот России надо было там вкладываться в Украину. Я тоже реально удивился. Эта тема известная в самом-то деле, что, да, про Казахстан еще тема была, что в Казахстан надо было вкладываться, что там много в Казахстане всяческих, там что-то вот он рассказывал, что польское посольство проводило какой-то праздник там польско-казахской дружбы и так далее, а наши ничего не делают. Ну, во-первых, не факт, что наши ничего не делают, во-вторых, с одной стороны, да, я не первый раз слышал эту идею, вот, доктор юрнаук, скажем так, мне эту идею проталкивал один, и что, да, то есть там нужно активнее как-то влиять, пытаться вот в каких-то странах ближнего зарубежья, скажем так,
свое влияние на них больше оказывать. Вот именно такое вот, как это, мягкая сила, так называемая. Концепция мягкой силы. Я вот с одной стороны с этим согласен, с другой стороны вот обвинять, вот мы это не делали, поэтому у нас теперь война с Украиной. Ну, блин, реально с точки зрения здравого смысла выглядит странно. То есть, ну это что, какой-то рэкет, что ли? Давайте мы туда будем вваливать кучу бабла, чтобы не было войны. Ну, как-то странно немножко звучит. Более того, если смотреть, я ему пытался объяснить, что там проблемы с Украиной, вообще говоря, возникли не только вот там после перестройки, еще и до перестройки там были некоторые странные тенденции, что там им Крым отдали, что вообще эту Украину там создали отдельной этим страной, скажем так, внутри Союза социалистических СССР, отдельной республикой сделали, да, и так далее. Там очень много было странных вещей, еще ошибки допущены еще в советское время, что бандеровцев там, например, выпустили из тюрем, как бы вот так вот просто взяли и выпустили. Много чего. С Украиной было много ошибок, да. Но это не значит, что... Более того, я, например, ему объяснял, что там вот дешевый газ шел в Украину. Вот после перестройки как раз. Украине было выгодно просто поддерживать и развивать отношения с Россией. Ей самой было это выгодно. Без каких-то там вот этой вот мягкой силы, так называемой. Ну, понятно, что там вот эти западные, ну, нацисты, по сути, они там много сделали большую работу с Украиной. То есть каким-то образом они поддерживали вот этот растущий национализм ихний. Там целые инструкторы в самом-то деле были. Так что кураторы так называемые. Я думаю, что из ЦРУ тоже. Так что обвинять Россию во всем, что происходит, ну я бы не стал. То, что с Украиной, да, это проблема, но это не значит, что там мы в них должны были что-то вкладывать. Там. Все было нормально. Люди и так были друг другу близки, без вот этих мягкой силы, скажем так. Но что с ними сделала вот эта вот западная нацистская технология мягкой силы, вот это вот, конечно, ужасно. И в самом-то деле, конечно, какое-то противоядие против этого надо было искать. Искать и делать. Но если вспомнить те времена, Россия и Украина так сильно зависели от мнения вот этих западных стран, что вот, например, Янукович не решился разогнать Майдан. А сейчас, например, западные страны показали, как это легко и просто делается. С большим насилием, без проблем. А Януковичу они говорили, не надо, не трогать, это протесты мирные там, и так далее. То есть, поэтому все очень относительно. И я говорю, что прежде чем какие-то суждения делать, что там, ну, Россия там во всем виновата и так далее, надо, во-первых, больше информации про это иметь, а не ссылаться на там какую-то статью, которую вы прочитали и решили, что вы все поняли. Когда там такие сложные проблемы, типа вот Россия, Украина, Россия, Казахстан, Россия, Армения, то как бы хотите реально разобраться, чтобы критиковать, ну тогда разберитесь сначала. Ладно, на сим я заканчиваю этот спич. Мы просто с ним долго здесь общались. Ну, парень, в самом-то деле, интеллектуальный, но, как сказать-то, я вот вывод такой сделал, что я снова увидел вот этот эффект, что люди все-таки не разбираются хорошо во многих вещах, в политических особенно. Ну, а понятно кто, все эти вот западные нацистские специалисты по обработке сознания, они все это используют и всякие вбросы там делают в соцсетях и везде. Ладно, что, всем добра, разума и критического мышления, хорошего, нормального критического мышления.
До свидания.